небо смотрит, удивляется. Надо же, всю жизнь рыл по себе, а бездна все ближе. Расстроился старый, ругнулся черный, сплюнул досадно, сорвал себе очки, перевернулся. И открылся его взору отпечаток собственной рожи, наизнанку правда. И понял старый, что это его потолок, подумал. Так вот, отчего всегда сквозило в задницу, я на небе, но я внутри своей оболочки. Как же тесно здесь в моей глубокой душе. Потужился старый и опорожнился в бездну. А она ему всем же. И понял крот, что это ловушка. И на мгновение ему показалось, что именно в таком положении всех без очков называют трупами. Еще мгновение, и старый прозрел, что сквознячок даже очень приятен. В промежутке между этими двумя идеями родилось чувство великомученика, несправедливо заточенного в столь неуютном месте. Одновременно с молниеносным потоком новой энергии кровь повернулась обратно. На сей раз с неба пристало пред ним голубым пятном. «О чудо!» — думает кровь. Так вот эта голубая планета, на которой живут те без очков. Спущусь-ка я к ним, чем я теперь не полевая мышь. Но чем ближе крот подбирался к свету, тем дальше от него становилась бездна. Выпал старый на поверхность, удивился. Что ожидает слепых кротов, ни те сквознячка в задницу, ни голубой планеты. Осиротел старый от такой пустоты, посмотрел вниз, посмотрел вверх, и понял, что это ловушка. И понял старый, что душа его в слепке осталась. Огорчился, ругнулся черным, сплюнул, на камне у входа расписался, лег, как подобает умершему кроту. Животом на землю, в яму смотрит, ничего не видит, кайф не ловит, значит, не ошибся, подумал и умер.